кто в мене аж видно стало. Я думаю, ти подавилась уже. Бля, хоть дуже смачно. Недовесик, довесик. Алло. Всем привет. Посвітає Кабрелета і Андрій, і сьогодні у нас перший випуск на Ютубі. Ми будемо делать обзор на доставку. І сьогодні у нас на обзорі доставка WOF Sushi. Я не знаю, чому він каже WOF Sushi, для мене це WAF Sushi. Тай бокс ним. <кху> Смотрите, сколько мы понабирали. Специально понабирали, щоб все вам показать, все вам рассказать. Так, нас там, мабуть, не видно. Сума нашого замовлення? 3400. На хвилиночку. Три пакети. Крафтові пакети, наклейка Відкриваємо. А Мені цікаво, а є люди, які е, прям ну, акуратненько відкривають ці пакети. Чи всі розривають їх? Я думаю, що всі розривають. Нет, мне кажется, что такие, как деревья, а они аккуратно будут открываться. Может Так. Да. Так, что тут? Давайте мы все достанем, а потом уже расскажем. Так. А, горячие пришли отдельно. У нас тут собака входит с розумом. В Авсуще дают еще такие смокотики для собак. Поэтому ну, я сейчас Моне кидаю, чтобы она там не пригла. Мой на. Собака счастлива, мы спокойнее. Главное, что горячее пришло отдельно, холодное отдельно. Это правильно. Все упаковано в такие термопакетики. Оно еще очень горячее, я вам скажу прям. Палочки також у них брендованные. Палочки, кстати, вот эти прикольные. Они, которые нужно ломать. Да. Угу. Серветки. А ну Наклейки. Ну, серветок тысячки маловато, да? На такую кильки съежит, Это все? Да, по салфеткам, конечно. Это с китиком посередине. А, ну, вот еще. А, вот вилочка еще и здесь пару салфеток идет. Ага. Ну, давайте так. А ну как? На такой заказ. Две серветки на суши. На одну основу. Ну, да. Коротше. Трішки маловато. Але Трішки. Да є... Ну, маловато салфеток. Але волога ще серветка да. є. Соусов нормально. Да. Сам імбир подається них одразу ось так от розфасований в такому. З чого почнемо? Давай налиємо соус. Давай. Налиєм соус. Ми підготувались. У нас Мабуть. Ага. віси. Мабуть, почнемо із гарячих. Да. Це у нас які? Є. Я... Це у нас які? Ой, ой. ой, а знаете какое это? Это запечена Филадельфия с креветкой. Эти роллы стоят 460 гривен. Ну, как бы... Ну, ценник за высокий 460 гривен. Но они, ну, большие. Ну, они огромные, да. А какая там вага? 380 грамм. Дивимся. 425 грамм с этой штукой. Значит, все ок с Они большие, я вам скажу. Но они так... Ну, они какие-то приплюснутые. Почему такие приплюснутые? З цієї знаю. сторони рис розвалюються чуть, чуть Ой, да, дивіться. Він в мене взагалі розвалився. Да. Тут великий шматочок лосося, зверху сирна шапочка, всередині креветочка і вершковий е, сир. Але вони якісь дуже приплюснуть, і їх неможливо взяти, поняли, ось таким чином. Очень вкусно. Но нужна больше коробка для них, щоб вони отак вот вот не сліпілись в кучу. и доехали целенькими, да? А по вкусу? А по вкусу хорошо. Вечевается целый лосось, но это лосось запеченный. На смак, запеченный. да. Такие, как мы вот дома запекаем, это такой просто изначально. Ну, вкусные. Тебе смешно? А то, что он не разваливается. Мне не смачно. Что такое? Мне гостринка вот. Орло попало. А, да? Да. Я думаю, ты подавилась уже. Думаю, ну все, дальше сам буду продолжать. Я, пожалуй, запью Давай. <клес> Стаканчик дать не надо. Из-за горла. Понятно. Суп, они вкусные. Реально вкусные. Но я очень люблю запеченные роллы. И этот очень вкусный. Но им просто нужно больше упаковка. Следующий. О, ой, это ой, очень ой. красивый, это туна ноер. Ты розповідай, я покажу. Там с тунцом с чёрным рисом. И стоит он 425 гривень. Очень красивый ролл. Такий незвичные, знаете? Да. Прям так много шматочків осього тунца, ярко поризо. И, до речі, нарізка такая, бачишь, одинаково, одинакові шматочки тунца, подивіться. Вага 330 г. Так. 328 з коробочки. Тож дето грам 10, наверное, 15 не вистачає. Ну, вони прямо видно, що вони вже поменші йдуть. Скільки ти сказав, вони коштують? 425 грн. Ну, щось на 425 грн, вони прямо мікроскопічні. Ну, там усередині ще посмотри. Криваточка. Угу. Дошкова сир і зархо цей тунець і що? М. Тунець маринований. Очень вкусный. Бляха, это очень вкусно. Угу. Тунец, Это чувствуется такой прям свеженький, да? Классное сочетание. Недовесик. Алло, секундочку. Не, ну смачно. Но смачно. Дуже смачно. Слушай, вот такой красивый, дуже смачно. Смачно, мне кажется, за счет того, что этот тунец в чем-то замаринованный. Да. Будет угу. знаешь, незвичный смак. Так. Класс. Супер. Слушай, что, что это за большая коробка? А, -а, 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 -а. а, бачу, они в одну коробку кладут несколько Вот, а, Как ты считаешь, это нормально, в одну коробку класть несколько Ну, Это же средняя доставка, не премиальная. Я считаю, что нормально. Нормально, да? да? да. Хотя упаковка так очень симпатичная, как для средней доставки. Часто бывает хуже, ну, ну, мне да, нравится. Ну вот да, так все продумано, с их логотипами. Я считаю, все. что мне вполне норм. Если бы это было премиум и по 600-700 гринролл, ролл, то, конечно, должно все отдельно быть. Посмотрите, это два таких ролла. Сейчас я расскажу вам, сколько они стоят. Это healthy roll с лососем. Тут рисовый папир, крем-сыр, шпинат, черри, огирок, лосось. И кошта Масага и авокадо. Стоит 355 гривен. Я должен весить 320 грамм. Слушайте, ну тут лосося, я вам скажу, прямо... По-богатому. 246 грамм. А заявлено? 320. Ой-ой-ой, в суши, ой-ой-ой. Слушайте, 80 грамм не, не це, доклали. Це для суши ну, это большая Это дофига, это много. Да, по недовесу много. Выглядит очень-очень. Рыба толстая, такой кусок рыбы тут. Помидорка, авокадо. Ну, рыбы реально много. Mm. А ты прикинь, было бы много, если бы с мамой было бы все нормально. Mm. healthy healthier all. Я люблю роллы с рисом, сразу говорю. Поэтому это такое для, для девочек сто для девочек, процентов. Знаешь, его звучно есть, такие... правда? Да, там такие Мне куски авокадо. Я вам... Смотрите, я его разобрал немножко. Тут играли тучи рыбы, черри, манго. Авокадо, ну начинка достойна, воно все свіженьке. До ну. речі, в такому ролі дуже класно оцінити свіжість риби, тому що рис не перебиває. Поняв можна одразу відчути, як смакує риба. Риба не смакує хорошо. Свіженька ну, мені не цікава позиція. Там чесно скажу: от прям щоб я второй раз її заказав, ні, <зас> міма. Для девочек, наверное, это будет актуально. А с весом, ну или там на сайте что-то не так указано, потому что 80 грамм это, ну, серьезный кусок такой от этого. Давай гунканчик. Гункан. Я обожаю гунканы. Андрей не дуже сильно по гунканам, а я просто, это моя любовь, любовь. И здесь они очень-очень красивые, и мне нравится, что они в рыбу завернуты. Икра, лосось, в середине рис, и там я вижу, еще авокадинки. Да, 165 гривен он стоит. На половиночку. И калага. 70 грамм. 65. А заявлено? 70. Да, 70. Ну, короче, это мы тут 5 грамм. 5 грамм. Ну, пустуй. Mm -hmm. А ну. Капец, у тебя рот великий. Мне кажется, ты их ты может, все же хочешь. Не надо, все же хочешь. Ну, ты же вишешь меток, не да? ну, все. Ну, что? Вкусно. Гунканы у них вкусные, очень. Лосось такие, знаешь, с дымком, да? да? Подшмаленный, подсмаженный. И корка солоненькая. Сейчас... Наверное, без соуса хорошо, да? Сейчас будет ролл с трюфелем. Это Ой. пахнет... Трюфелем. Очень вкусно. Я не знаю, почему, но оно... Пахнет по-богатому. Очень. Он стоит... Покажу ближе, как он выглядит. Да, ось. 490 гривень. — Коротше, 500 гривень. Але подивіться відразу, яка тут кількість риби зверху. Да? Всередині авокадо, і всередині І вершковий сир. Яка вага? — ще манго Там має бути на картинке. Немає. А здесь немає. Авокадо. А здесь авокадо. А, вони авокадо поклали замість манго? — Переложити на що там? — Ні, чого. 370 гривень. Це з коробкой. А це з коробка. Коробка десь грам 10, 15. Знає, 30-40 грамів ця коробка вісить. Но опять недовіс. У будь-якому випадку недовіс. Много позицій з недовісом. Покажу, як він виглядає прям глиценько. Ну, тут лосось прям дуже багато, такий величезний шматок всередині І Квітка креветка большая. Але я ось його тримаю, і знаєте, ще пару секунд, якщо його так потримаю, то він у мене розвалиться. Да? Да. Ну, це дуже вкусно. Смогу, да. Идея сама, я не, еще не пробовал такие трюфельные роллы. Это классно, но сделайте что-то с весом. Чис... По, факту, по факту, по факту. да. Ничего не придумаем. Они стоят по 500 гривен? Ну, 500 гривен, це, це вартость не не сталк, ну, ну, это, не это уже больше Ну да. это, это уже такой добротный ролл должен быть, прям добротный-добротный. Трех и оно не должно так быть по весу. Ой, красиво. А фила очень красивая. Очень гарно. Прям, знаете, такие колеры рыбки відразу видно. Вам показываю ближе. Да. Давайте с Филадельфии. Что ты, Андрей, скажешь с Филадельфии? Что я скажу, что кошты... она у нас стоит? Это у нас Филадельфия м, с авокадо. Стоит 395 гривен. Авокадо, кстати, здесь нормально. В некоторых доставках кладут такой маленький кусочек. Да. Ну, тут уже с вагой прям цикало. Боже, в рис разваливается, друзья. Да. Ну, с рисом -то не то. Мы когда первый раз брали их, рис не разваливался, По -э, точнее разваливался. Потом они что-то с ним сделали, он крепко держался. Давай. Сегодня опять, да. Вот если вы посмотрите, весь рис вот. разваливается. Не знаю, что. Шо... Что повози? Что повози? 356 грамм больше, чем заявлено в этом роли поэтому. Ну, хорошо. Бы... Знаєш, там не доклали, там переклали, називається. Да. Ну тут в Філадельфії прям велика. Але бляха, я його тримаю, Андрій, я його акуратно тримаю, щоб а ти розумієш. І рис дивіться просто. Ана. Так не повинно бути. Ціна за Філадельфію 350-400 гривень. середній цінник. Угу. Хороший крем, сир М -м, Рибка. У меня вопросов нету пока. Поверни в камеру вот эти. Вот мы ее разобрали, скручена она хреноватенько. Это ролл без риса. Это опять вот это для девочек, которые должны хотят похудеть. Хотят роллы, але, але ну, Рис не хотят кушать? Да. Нет, если честно, ну рис наоборот балансирует как-то вкус. 25 гр. А 250 грамм. 244. Здесь 263, Коробки. то есть э, это недовес. Ось отак він виглядає. Виглядає гарно, мені подобається. Багато лосося, креветка, манго і там ще цибулька всередині. Мені цікаво, як воно цибулька буде смакувати, подивіться. Я куштую роли без соуса. Mm. Мені здається, за рахунок манго, цей рол виїжджає. А мені лук тут чуть перебивають. Не знаю, зачем тут лук зелений. А так в цілому рибка і креветочка, все. Все жанчина. Такая коробка весит 30 грамм, 28. Это там написано подарунок. Это подарунок. У них просто 1000 гривен. Заказ идет в подарок. Он небольшой, но сверху с луком, вот этим жареным. Кто любит этот лук фри? Покажи в камеру: это какой-то супер усилитель вкуса. Я люблю такие лучок фри на хот-догах. Да, это вообще. Я не помню, на какой-то заправке, да? Вот на какой заправке можно было добавить его. Утечек. Я не хочу кушать. А что там в середине? Смотри. Тунец? Лосось. А лосось, авокадо, и огурок. Такой немножко спайси идет, как на подарок, очень приятно такой. Тихо попробовать тоже захотел. Угу. Вот так и выглядит. Мне нравится, что у них сочетания какие-то. Там трюфель, тут этот а? э Лук. Ну, мені подобається. Мені подобається в доставках куштувати супчики замовляти, тому що дуже часто супчики приходять, розливаються, поняло. Цікаво, як в цьому випадку буде. посудина. Ну, нічого не поростікалося. Дивіться, упаковочка суха. Хороший. Так, Герметично ну закрито так все. Він да до сих пор теплий, хороший. Да. Да? Так відкриваємо, щоб. Герметично добрый, закрыла? Да, то, не могу. Мне кажется, что если бы они даже перевернули, бы оно бы не вылилось. А, его, то, я вот и думала, тут полно будет. Не. А ну. Так, Том Ян, 495 грамм. Да. 411 грамм здесь. И плюс еще. И здесь 65 грамм, 411 и 65, 400. Ну 476, Выявлено? 495, это еще и коробка, и коробочка, Пять недовес. Прикинь, а мы их никогда не проверяли на недовес? Нет. Mm -mm. Это впервые. У вас там проблемки на выходе. А выявляется, вот оно что выявляется. Ага. Ты вообще как если штампьям, ты рис добавляешь туда? Я добавляю рис туда. Потому что есть много людей, которые по едят, то а, прикуску В прикуску, да? Да. Хто відразу висипає, хто по чуть-чуть добавлю. Я все одразу бахаю туди. Да. Ну, давай туди все одразу. Добавимо доживаємо туди. Ну начинки тут нормально. Воно з морепродуктами я бачу да, мари, трібішки, помідорки, креветки, да. Слушайте, нормально напробуй. Да. Угу. Він прям хо! Хорошо, гостренький, але мені сама юшка трішечки водяниста. Пробуй. Мидии, гребешки. Угу. Водянистый, да? Трохи юшка. Не хватает ей вот этой насыщенности. Уставала там мяма и пастышки. Не хватает вот какой-то густоты вот этому... Юшки. Юшки она самой. вода. Ну, да. Вот. вот. Ну, она как вода. Понял? Ну, вода, ведь, что вот льется прозора. И что у нас завершается? Мы взяли вок с морепродуктами. 345 гривен стоит. Ставь. 388 грамм, а здесь 440 грамм. Бля... Короче, давайте честно. Тут типа сильный недовес Немножко во всех же всюду. позициях. Не же, во Ну нет, вот фила была без а, да. недовеса, ее даже чуть больше было. Но в целом 345 гривен стоит такая лапша, не самая дешевая. Да, он для Это лапши. Это как удон, да? Да, вот такая вот лапшичка. І що є з морепродуктів тут є? Ну поки зверху я тут не бачу морепродуктів, там тут потрібно добратися, ну мідія я бачу. Давай щас висипемо. Давай. Остренько. О кревєточка, раз <с화면> <с화면> і ко мне. Euh, так. так, ну тут дуже багато лапши, а з морепродуктів що? Давай ваш куточку кревєтка. Раз кревєтка, два, мідія, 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 мідія. З куточок кальмара я знайшла. Да. Мідія. Все, на 345 гривен. Короче, маловато тут по морикам. Э, и две креветки. Две креветки за 345 гривен. Да. да тут просто одна лапша. Ну да, да. Это мимо. Угу. Я бы что не куштувала. Mm. Может быть, хорошо, что не куштувала. Лапша вкусная. Ну что, а если одну лапшу без мориков? Лапша вкусная, но позиция мимо, потому что 345 гривен, там должны быть морики. Миди, это ж, давайте так, самые дешевые морики мидии, yeah. Их здесь есть вот раз, да, там штук пять, наверное, есть. две креветки. Передам пиццу, мак. По смаковым якостям, взагалі, і, в никаких, в принципе, не имеет претензий. все смачно, Воно все смачно. Проблемы с недовесом и проблемы с рисом, який рассыпается. Рис рассыпается, недовес, э, вот это паролем, что я могу сказать. По вкусам все отлично. Yeah. Э, лапша мимо. 345 гривен без мориков не а Том Ян тоже 5 из 10. да вот так из-за этой юшки, чтобы вы понимали uh -huh. то есть все там классно а залили хреновой юшкой и получилось, что он такой yeah. Всем все Семьякоми за увагу мы хотим, чтобы нам поставили лайки написали комментарии подписалась одиноких там классно, чтобы, когда выходят наши видео, чтобы вы знали оставьте какую следующую доставку посмотреть Слышим любому бывает пока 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 ты прикинь, Андрей, да? Мне как-то в моменте аж обидно стало.